Добрый день. Вот я хочу вам рассказать вот об этих деревьях. Смотрите, какие они наклоненные. Это место вы знаете. Мы в Пирита, в Таллине. Там море. А как вы думаете, почему деревья такие вот все наклонные? Ну, думаю, что многие уже нашли ответ. Ветер. Ветер с моря бывает не всегда такой ласковый, как сейчас. Вот. Бывает очень сильный. И деревья выстояли, но все вот так наклонились. Я люблю это место. Оно мне нравится. Здесь хорошо отдыхать. И вам того желаю. Найти место, которое вам нравится, и там отдыхать. С вами Нина Черных, автор проекта «Моя активная жизнь».